Заскала вас назойливостью овода. Вашим имени выцелован раб. Я бесстрашный. Ненависть белых лучей понес в веках, с душой натянутой, как нервы провода. Я царь ламп. Придите все ко мне, кто рвал молчание, кто выл от того, что петли полни и туги. Я вам открою словами, простыми, как мычание, ваши новые души, гудящие, как фонарные дуги. Я вам только голову пальцем трону, и у вас вырастут губы для огромных поцелуев и язык, родной всем народам. А я, прихрамывая душонкой, уйду к своему трону с дырами слез по истертым сводам. Лягу светлый в одеждах из лени на свое ложе из настоящего набора, и тихими, целующим шпал, колени обнимет мне шею, колесо паровоза.